Я беру золотую минуту. <laughs> в, чем, в чем смысл? <laughs> Вообще я не понимаю. В чем смысл? Хорошо. Ухмылка у меня всю игру. Что прошлое? Что это? Идете по моей схеме. Хорошо, идите. Вот. Но ты вела себя всю игру. Странно. Ты всю игру молчала, а теперь ты защищаешься. Но еще, еще один человечек, когда все накалилось, еще один человечек начал агрессивно себя вести. Очень. Очень прям агрессивно. Поэтому, девчонки, ну я не знаю. Дверьте, вот да? ребята играли, как играли? Они не изменили свою игру. Потому что вас не оскорбляют. А, подождите, я не оскорбляю. Аналогия у нас. Ни в коем случае. Ладно, все. По сути, все. Золотая минута. Она не брала золотую. Я не брала золотую. Во-первых, я считаю, что ты, ты и ты, будешь, ты постоянно будешь, пока тебя не сольют. ты говоришь, что, что у меня было тушевела странно каким образом я не понимаю, что у золоте какой-то странный для тебя. Я просто Можете сидела, потому что я немного скована <связан> была, сейчас О, я немного ж... разыгралась, поэтому... А ты не что могу считать, что ты а маньяк. Ты... А, а, Спасибо. Сейчас просто кончится золотые минуты, я попробую вас все, все, кончилось? Спасибо. А, еще решетки золотые золотыми <связано> а, да, Господи, убейте уже кого-нибудь. <связано> я могу сказать, что за всю игру решетка единственная... А, Джуз еще я не брала золотую минуту. Позовите Джуз. Это лекарство. Давайте. Голосуем на последнем голосовании в чат. Кто за то, чтобы избавиться от Паши? Раз, два, три, один голос. Кто за то, чтобы избавиться от Ахиллеса? Раз, два, три, три голоса. А вы к этому пришли? Супер. Ахиллес, покажи им свою карту. Поздравляю, уравняли мальчиков, девочек, продолжаем.